Здравствуйте, дорогие друзья! В этом году наша страна отмечает 75-ю годовщину Дня Победы над фашистской Германией. Поэтому в преддверии этого великого праздника мы решили создать сегодняшнюю программу под названием «Ассирийцы во Второй мировой войне» в памяти всех наших соотечественников, участников этой страшной войны. В связи с этим сегодня впервые наша программа выходит на двух языках: русском для стран СНГ и ассирийском для всего мирового ассирийского сообщества. Я хочу представить вам двух наших гостей, представителей нашего народа, которые занимались этими вопросами, занимались вопросами поисков имен репрессированных ассирийцев, участников войны и так далее. Сейчас я хочу представить вам Вильяма Иосипова из Москвы и Рубен Александров из Краснодара. Добрый вечер, уважаемая Жанна. Добрый вечер. Вам приятного вечера, потому что ваша семья очень большой вклад делает в ассирийском движении. Она показывает всему ассирийскому народу, как ассирийцы в России могли показать себя. Нигде никаких, извините, никаких книгах, издательствах нету про ассирийцев, участников во Второй мировой войны. Спасибо вам, что вы подготовили эту программу. Я думаю, после вашей программы многие узнают, что ассирийцы внесли большой вклад в победу над фашизмом. Спасибо большое. Здравствуйте. Спасибо за пожелания, Вильям. Очень рад сегодня присутствовать в такой передаче. Я очень редко принимаю участие в передачах Хагиана Атурая, но в курсе всего. И рад, что есть такой сайт Хагиана Атурая. Но сегодня та тема, которая затронула меня с детства, потому что мы, дети советской эпохи, выросли прямо со школьной скамьи, будучи пионерами, комсомольцами. Мы воспитаны в этом духе. Тем более не было такой семьи, чтобы не были участники войны. И дед, не вернувшись со фронта, в семье об этом говорили, ждали. Может, он вернется, может, весточку услышим, найдем, что с ним случилось. И вот, наверное, можно сказать, люди моей эпохи всегда этим интересовались, занимались, помнят это и знают, как это все прошло. Поэтому мне безразлично было, я всегда этим интересовался и занимался. И приятно, что Вильям Осипов все-таки из нас, из ассирийцев, который решился заняться этим вопросом. И я думаю, сегодня мы расскажем, хоть чуточку осветим наших соотечественников, что это было, как это случилось. О наших дедах и прадедах узнают сотни и сотни людей. Спасибо большое. Почти 200 лет назад мы связали свою судьбу с Россией. Официально с времен русско-персидской войны, а точнее с 1928 года, было первое массовое переселение ассирийцев тогда в Армению. Далее вторая массовая волна – это беженцы от геноцида Османской империи 1915 года. Переселенцы из Ирана в основном поселились в Армении, в Грузии, в республиках Закавказья. А уже беженцы из Турции пошли дальше в Россию, в крупные города и расселились в Советском Союзе, на Украине, в Белоруссии и так далее. Ассирийцы вместе со всеми жителями Советского Союза пережили революцию, создание Советского Союза, пережили репрессии, пережили Великую Отечественную войну, ссылка в Сибирь, потом оттепель, развал СССР, создание СНГ и до сих пор. И многие годы этими вопросами занимался покойный Раби Михаэль Садо, который издал книги
о репрессированных ассирийцах, и много работы он сделал во благо своего народа. Но, как вы знаете, болезнь очень коварна, и жизнь человека не безгранична. И многие проекты Раби Михаила продолжили его семья, его ученики, его соратники, такие как один из учеников Рубен Александров, сын Раби Михаила Стефан Садо. И очень важную работу также ведет наш собеседник Вильям Иосифов, который работает над изданием книги «Ассирийцы во Второй мировой войне». И сегодня мы об этом тоже поговорим. Но сейчас я хочу попросить начать нашу программу с рассказа. Приведем пример два ассирийских села. Это село Арзны и село Урмия, где установлены памятники ветеранам войны. И я попрошу Рубена начать рассказ именно с этих сел и с этих памятников. Перед началом я попрошу Фредерик Думан, который сегодня помогает нам, благодаря которому наша программа выходит в эфир. Попрошу включить видео, которое мы подготовили с фотографиями ветеранов, и видео и фотографии памятников. И мы вам покажем на протяжении всей нашей программы все эти фотографии, которые вы высылали нам в течение этих нескольких месяцев. Также я хочу поблагодарить всех, кто нам активно помогал, внуки, правнуки всех ветеранов. И большая благодарность Сусанна Александрова, Юрий Митров-Шимко, Игорь Казаков, Галина Чумакова, Темина Тумасова и Георгий Вардоев, которые очень активно нам помогали. И также еще Георгий Лазарев из Петербурга очень активно помогали в поисках фотографий. А сейчас Мякра Фредерик, Талбах Менух Махзытлун Катхан, Сурьят Уазах Лакама Джухурзан. Дорогие друзья, на экранах у вас памятник, посвященный ветеранам войны в селе Арзани. Памятник был установлен на средства односельчан. Видите, центральная улица, которая въезжает в село прямо в центр, упирается в памятник. Памятник был установлен не только на средства односельчан, но и выполнен ассирийскими скульпторами, арзнийцами. Это Юхана Данилов и Вазген, которые прямо в селе, во дворе брата Юханы Ремика, работали над этим памятником. Село это более 170 лет уже образовано. И вот в 1941 году уехали на фронт, не вернулись. Таблички, которые вы видите, это изготовлено тоже нашим односельчанином Иосифом Степаном. Традиция каждый год на 9 мая праздновать День Победы осталась с советских времен. И несмотря на развал СССР, мы разбрелись по всему бывшему СССР. Все равно 9 мая отдать долг своим дедам, родителям осталось. И сегодня мы, живя в разных городах, вспоминаем этот день. Школьники, односельчане во всех городах, эти 78 человек, которые не вернулись, увековечены. В дальнейшем, в 1991 году, после смерти героя Советского Союза Сархошева, была еще дополнительная табличка установлена нашему герою. Видите, на 3 языках «Ваш подвиг бессмертен» таблички. Вот фамилии всех 78 человек. Все сделано руками арзнийцев, сами на свои же средства. Вот это наши односельчане, которые отмечают этот день. Школьники, ансамбль сельский, читают стихи, песни, чают фотографии своих дедов. Это традиция. Мы не должны забывать свои корни. Мы должны помнить, что мы дали долг. Мы должны быть патриотами. И всегда ассирийцы были патриотами там, где они жили, в той стране, где они жили. Мы гордились и гордимся нашими предками во все времена.
Вот эта стела села Урмии при въезде в Урмию. В Урмии также в 1975 году был установлен памятник ветеранам войны. Памятник также был на средства односельчан собран и установлен во времена бытность председателя Якубова Якова Александровича. Также есть бюст летчика, который во время войны был сбит самолет. Урмийцы выхаживали, раненый был, но все-таки не выжил. В дальнейшем был перезахоронен, ему бюст установили. В 2015 году, 70-летие Победы было, установили еще справа и слева от аллеи 2 гранитных памятника всем остальным, вернувшимся с фронтом, умершие в мирное время. Это в Урмии маленькое село, намного меньше, чем Арзни, и все-таки 120 человек уехало на фронт, из них чуть меньше половины не вернулось. Теперь в живых ветеранов ни одного нету, но видите, школьники, взрослые, маленькие, все идут в этот день, празднуют. Очень приятно, что традиция сохранилась, и люди знают своих предков. Вот взрослые люди со слезами на глазах вспоминают с портретом своего отца, своего брата. Все приходят в этот день к памятнику. Раньше ветераны войны на кладбище поднимались, а теперь все ветераны войны увековечены в Урмии в одном месте. То, что школьники воспитываются в этом духе, очень приятно. И приезжают в Урми гости из разных городов в этот день. Взрослые люди пример показывают своим внукам. Вот сейчас вы видите на экране фотографии, о которых я вам говорила ранее. Это герой Советского Союза Сархошев Сергей Абрамович. И следом за ним герой Советского Союза Ладо Давидов. 2 героя у нас. И мы продолжим нашу программу. Фотографии будут перелистываться, и вы увидите все те фотографии, которые на данный момент у нас есть. И мы надеемся, они будут поступать к нам для дальнейшей работы. На данный момент более 300 фотографий. Вильям Владимирович, вопрос к вам. Вы работаете над созданием книги. Уже Второе издание, да. Когда пришла эта идея? Откуда эта идея? Ну, во-первых, уважаемый Рубен Александрович, сказал, мы с детства привыкли гордиться нашим героем, Сархошевым Сергеем Абрамовичем. Мы всегда в школе пионерами ждали, когда он придет, увидеть его. Мы его видели на свадьбах, но его скромное выступление, его, как сказать, благородное сердце удивляло всех до одного. Но и слава Богу, 9 мая в честь его откроют школу нашу, назовут нашу школу в Арзни имени Героя Советского Союза Сархошева. Также во Владикавказе, хочу сказать, 9 мая уже называют в честь Героя Советского Союза Ладо Давидовича. Вот эта идея ко мне пришла, я когда много книг читал, много это, про сирийцев нигде ничего не писал. Про их храбрости, про их героизм. А я всегда помнил слезы моей бабушки, Царство Небесное. Она все время сидела у ворот, ждала своего сына, который пропал без вести и не вернулся домой. Каждый вечер я видел ее слезы. И когда однажды в аргументах факта я прочел, описаны все герои Советского Союза, все народы, а наших героев нет. Вот мы, ассирийцы, очень храбро сражались во Второй мировой войне, и я могу очень много рассказывать, но так как времени нет, я расскажу попозже. И я хотел бы сказать спасибо, кто нам вот в советское время, вот, люди уважали, очень сильно уважали ветеранов, участников войны, но когда мы деньги собирали на памятник, я помню наш завуч школы тогда,
заседатель был, он говорит, пришло сверху, что деньги собирают у вас в этом. Мы тайком ходили по домам, собирали деньги, чтобы сделать этот память. И я очень рад, как Рубен, наш уважаемый Рубен сказал, что память, а между прочим, вот этот Данилов Юхана, он один из скульпторов Мамаева кургана, чтобы вы знали. И у него есть, я был в Сталинграде, его фамилия там есть, в Мамаевом кургане, один из скульпторов. Ну, что могу сказать? Если хотите, я сейчас начну про несколько подвигов Ворзни, особенно Сархосева. У нас в Армении было 36 деревень в нашем Катайском районе. И был один герой армянин и один осирец. Мы всегда гордились, что мы наравне с вами. Мы воевали честно. Потому что наши люди вот, привыкли, где себя, в какой стране не себя, они всегда любят быть верным этому государству, где они живут. И мужским достоинством, как говорят, справились во время войны с очень многими трудностями. Ну, пошли, потом я расскажу, или хотите, я вам сейчас расскажу. Пожалуйста. Вот я начну... Говори. Ну вот, я когда говорил о памятнике, это где-то середина 70-х годов была, да, вот я помню со школьной скамьи, очень интересно было, по пути домой я заходил вот во дворе у ветерана войны Симонова Ивана Абрамовича, и там же брат скульптора Ремик жили, там делали памятник. Я с любопытством заходил, смотрел, на какой стадии, как делают, сколько осталось, успеют, не успеют, а что можно, да, что можно делать, что потом, когда попросили отцу там помочь выложить камни, папа у меня в Орзни, известный каменщик, да, было для нас как бы не и приятно, и гордо, что мы тоже приняли участие. Но в дальнейшем, когда уже учился я в Ленинграде, познакомился с Михаилом Ханчем Садом, и вот тут более серьезно подошли к этому вопросу, несмотря на то, что тема ветеранов была с детства, но тут Михаил Юханович говорил о геноциде, говорил о репрессированных ассирийцах, говорил об известных ассирийцах, говорил об участниках войны. И в канун 40-летия Победы, который в 1985 году должны были мы организовать большой праздник, вечер, он в 1984 году, уезжая на каникулы, всех учеников своих, всех студентов из республик просил собрать материал про ветеранов, про репрессированных в каждой своего села. И я в то лето, в 1984 году, со своими друзьями, единомышленниками, это братья Симоновы, Игорь, Вадим, это Вальтер Вениаминов, это Никодим Симонов. Ходили мы по домам ветеранов войны. Тогда не было такого прогресса технического. Просто в журнал записывали имена ветеранов, какие у них ордена, медали, где воевали, когда были призваны. И просто списки собирали. Он копил эти списки, он собирал эти списки. Каждого, кто с какого-то города приезжал к нему, спрашивал он о ветеранах того города. Он готовил эти списки. Но, как Жанна сказала, болезнь коварна. И когда его угнетала болезнь, он когда видел, что не успевал, он последние годы нас просил, торопил, назидал, что я не успею, я не успеваю. Может, каждый вы в своем городе начнете, вы каждый со своей республики начнете, а потом мы объединим. Ну, мы откладывали, думали, Раби Михаил вечный и успеем. А когда в конце августа 2010 года случилась огромная потеря для ассирийцев всего СССР, не стало Михаила Юхановича,
Мы, это его сын, ученики, единомышленники, ну, вы хотели выполнить обещанное. Я занялся репрессированными ассирийцами. Это Стефан Садо, сын его, попросил я списки. И благодаря Арсена Михайлова через архив Армении начал над этим работать. И буквально в это же время, как Вильям сказал, что у него есть уже начатый материал, есть идея, и он до этого писал книгу про плащаницу, он говорит, я обязательно хочу заняться вопросами ассирийцев, участников Второй мировой войны. Тогда, не задумываясь, и отец Стефан передал все списки, которые отец собирал, я передал все списки. А далее пошла кропотливая, ежедневная и не один год работа, хотя было в очень скоростном режиме, потому что надо было успеть к 70-летию Победы. Да? И вот первое издание книги к 70-летию Победы, которому мы все рады были, вышло это издание. Вот я хотел бы сейчас попросить, Вильям, вот ветераны войны на сегодня говорят, что тема не закрыта, пока не найдется последний герой. Раскопки на сегодняшний день все новые имена, новые герои, новые братские могилы. Вроде бы наше маленькое село, мы находим новые фотографии, новые архивы доступны, оцифровываются архивы, новые данные получаем, да. И вот спустя 5 лет вы работаете после первого издания. Сколько новых открытий у вас есть? Какие именно, насколько изменится второе издание книги вашей? Новых открытий очень много. Во-первых, очень трудно. Спасибо, во-первых, нашему архиву в Подольске, который... Слышно, хорошо? Да, да. Спасибо архиву Подольска, центральному архиву нашему Подольске, Минобороны, который нам помогает. Но все равно трудно. Кроме 10 человек в год он не выдает данные о участниках войны. Но как нам, как малый народ, или как там попросили мы, они нам стали помогать, ну, по 20 человек. То есть, и то офицер. Нам стало трудно работать, искать рядовых, сержантов. Очень трудно писать где-то в архивах, во всех городах, где есть наши ассирийцы, участники Второй мировой войны. Но, к сожалению, по ошибке многие написаны не ассириец, а эсер, исер, айсор, сириец, там и так далее. Можно назвать где-то около 20 таких названий, которые не относятся к имени ассириец. Ну и хорошо, что вот, например, Ишоев, это наша фамилия. Я нашел Ишоева, летчика, грузин. Позвонил туда, он оказался ассириец. Ну, дети его сказали. Потому что Ишоев это чисто ассирийская фамилия. И между прочим, этот Ишоев на небе Краснодара 8 самолетов сбил. Он гражданский летчик. 8 самолетов сбил. Есть такие сильные подвиги в Ташкенте. Я нашел, например, Симонова, Ушанова, где работал над ракетами. Нашел еще Ушанова в вот это бронепоезд Дагестана, комсомолец Дагестана. Полностью он делал, ну, ставил, вооружал, инженером. Было все вооружение, поставил от танка Т-34. Ну, а наших ассирийцев даже я не знал. Вот про Симонова он напомнил, да, Рубен уважаемый. Напомнил про Симонова. А между прочим, Симонов, он награжден орден Красной Звезды, он, когда немцы стали бомбить дивизию, где он служил, стали бомбить штаб, все убежали, а он залез
в этот огонь, достал знамя. А потом я подумал о документах, которые имеют очень сильное значение для дивизии. Зашел, достал вот этот документ. И был награжден орденом Красной Звезды. Ну, кроме этого, вот у нас два героя Советского Союза. Есть Тамразов Сергей Васильевич, тоже награжден героем Советского Союза орденом Ленина. И полностью штаб дивизии, округа, армии. Награду, да, достоин награждения. А в конце, когда война кончается, 22 апреля 1945 года, его меняют награду. Я не знаю почему. Какой-то майор меняет награду, дает просто орден Красной Звезды. Вот москвич Бетнохов Владимир Киракозович, он лично от Сталина получил за разведку похвальную грамоту. В Краснодарском крае, вот, ну, кроме мужчин, у нас воевали женщины. Вы знаете, есть такая Бадалова, фамилия мужа была Травушкина, Евгения Даниловна. Вот эта женщина, она сделала 223 или 5 операций за 6 месяцев в Австрии, в Вене. И кроме этого помогала вот этим медсестрам кровли. То есть помогала медсестрам. Переливание крови, да. И в наградном листе у нее написано, всего она могла спать 2 часа или вообще не спать. Ну, это феноменально, потому что редко вот 5,5 месяцев сделать столько операций. Ну, вот Ушанов, Новороссийский, один. Он спас полностью первый причал Новороссийский. Был ранен с 5 винтовками и с автоматом 6 дней пропускал фашистов взять первый причал города Новороссийска. А потом, когда наши подошли, он без сознания, без хлеба, без воды, почти мертвый. Но даже наши ассирийцы, которые вот уехали, вот, ну, были депортированы в Иран в 1939 году, они тоже воевали в команде легендарного Вартаняна. Был такой разведчик, герой Советского Союза. И он описывает, вот, легенда Тегеран-43, где ассирийцы помогли уничтожить, вместе, там группа у него была армяне, ассирийцы и один лезгин, уничтожить 400 вот этих шпионов фашистских и помогли ему, чтобы вот здесь он, когда была это в 1943 году встреча руководителей тройки Черчилля, Рузвельта и Сталина, чтобы это помогли, чтобы это покушение уничтожили. Короче, не было покушения на тройку. Там были ассирийцы наши с Ирана, которые жили в Советском Союзе. Они все равно, и как описывает Вартанян, все равно они очень любовно относились к родине России, любили Россию. И он их называл, он купил, кажется, им все по велосипеду, называл это велосипедной конницей. То есть... Спасибо. Знаете, я очень жалею, что в те времена не был такой технический прогресс, и мы не все сохранили, не сохранили те документы, не сохранили фотографии. Сегодня приходится по крупицам собирать, потому что сегодня технический прогресс позволяет общаться друг с другом, делать такие передачи.
очень приятно, что сегодня все дети, внуки, каждая семья имеет возможность фотографию своего родственника выставить. Даже в этом году карантин по всему миру будет онлайн, будет Бессмертный полк. Бессмертный полк онлайн будет, и многие с портретом своего дедушки читают стихи, выставляют. Наши активисты это делают, наши певцы это делают. Певцы делают, выбирая песни не только ассирийские, потому что знают, есть тематика сегодняшнего дня, песни, посвященные ветеранам, песни, посвященные Дню Победы. Выбирают они песни, и на фоне этих песен, вспоминая своих соотечественников, своих родственников, выставляют свои клипы, делают эти все старания, это все воспитание того советского духа, это наша любовь к ветеранам. Мы, как вы говорили тогда, Вильям, что мы преданы были всегда в той стране, где мы жили, где мы живем, несмотря на то, что, как ранее Жанна говорила, что мы все эти годы и в радости, и в горе вместе со всеми народами пережили все, что было в этой стране. Мы пережили и гражданскую войну, и разруху, и раскулачивание, и сталинские репрессии. И несмотря на это, что были репрессии, отца расстреляли, посадили, в Сибирь отправили. Дети вместе со всеми шли на войну, защищая Родину. И несмотря на все это, после войны в 1949 году с орденами, с медалями на груди, это были дети врагов народа, были отправлены в Сибирь. Я отмечал, это Лазаревы, семья, это семья Хноевых, многих других. Вот он, Владимир Хноев, это вся их семья, которая Василий, которые после войны еще были отправлены в Алтайский край. И оттуда вернулись ассирийцы, реабилитированные, снова жить и строить, и созидать в этой стране. На сегодняшний день их дети, внуки с гордостью, с почетом несут то знамя семейное, родительское. Поэтому знали, что строй был такой, страна была такая, то время было такое, потому что это касалось не только нас, это касалось представителей всех народов в стране. По поводу наград, вы сказали, человек был представлен к звезде Героя, ему дали орден Красной Звезды. Да, это Сергей Тамразов. Я хочу тоже добавить немного. Как вы знаете, Сархошев Сергей Абрамович был дядей моего отца, родной дядя. И я просила папу, чтобы записать с ним видео, 2-3 минутки, чтобы он рассказал о том подвиге Халу, который он слышал от его командира. Но папа у меня такой скромный человек, вначале согласился, а потом сказал: ни в коем случае, рассказывай сама. Ну и вот с рассказов моего отца хочу кратко рассказать один подвиг Сархошева Сергея Абрамовича. Он был разведчиком. И героя он получил за форсирование Днепра. Его командира фамилия была Питкин, он был из Москвы, тоже герой Советского Союза. Имя я его не помню, к сожалению, фамилия Питкин. И они дружили до конца своих дней, ездили друг к другу в гости. И в очередной раз, когда Питкин приезжал в Армению... Первый раз приехал. Халу, да, первый раз, когда он приехал в Армению, Халу был у нас дома. И позвонили ему из дома, говорят: приехал твой однополчанин к тебе. Ну, папа мой поехал, забрал его, привез к нам домой. Ну и, как всегда, вот это вот кавказские застолья. И этот Питкин говорит: слушай, Сергей, а где твоя вторая звезда?
Он говорит, у меня одна звезда, нету второй. Нет, говорит, у тебя должна быть вторая звезда. Я же тебя представил ко второй звезде героя. Я сам лично подписывал документы и называл дату, когда это было, в каком случае это было и за что это было. Халу, это было в конце войны. Халу сказал, нет, мне дали орден Красной Звезды. Был представлен Герою, а присвоили, дали орден Красной Звезды. да. Да. Представлен герою, а присвоили... А представлен он был герою за то, что он украл немецкого генерала из туалета. Они были в разведке втроем. Халу, Питкин и еще один солдат, да, 3 разведчика. И должны были разузнать всю местность, всю эту, сколько немцев и так далее, чтобы вернуться к своим и доложить об этом. Естественно, голодные, холодные, замерзшие, они несколько дней шли, потом, пока там все это разузнали, им еще возвращаться 2-3 дня обратно. А тут была какая-то пирушка, немецкие вот эти все солдаты, как всегда, они же, когда заходили в населенный пункт, самые лучшие дома выбирали, в них расселялись. И вот в каком-то из этих дворов они там все вместе ели, пили, все были пьяные. И наши бедные голодные солдаты, увидев, что там на столах накрыто, там еды много, решили, сейчас эти все угомонятся, уснут, и мы еду украдем себе хотя бы чуть-чуть, чтобы покушать и вернуться обратно. И ползком расползлись в разные места, друг другу жестами показывают все, и ждут, когда же вот этот момент, чтобы украсть еду. Ну и немецкие солдаты уже все разбрелись, там угомонились, уже спали. И тут генерал выходит в туалет. Ну и туалет в сельской местности, постройка, которая находится в конце двора. Эти между собой переглянулись, забыли про еду. И быстренько втроем этого генерала захватили. И быстренько в лес. И тащили его долго, пока там уже убежали подальше. А генерал этот все время падал на землю и демонстрировал все, делал все то, да, сопротивлялся и делал так, чтобы его убили. Он демонстрировал, что он не пойдет, он не шел, он садился на землю и специально не шел, чтобы его застрелили, потому что он прекрасно понимал, что он пленный и что его будут допрашивать. И Халу, бедный, худой весь, некормленный, голодный, тащил его на спине. Вот эти 2-3 дня, что они добирались до своих, Халу тащил его на спине. И, ну и когда они там отдыхали, курили, и генералу давали покурить, они между собой там какими-то жестами переговаривались, я не знаю, как они друг друга понимали. Этот генерал спросил у Халу, что ты же не русский, ты не похож на них, кто ты? Он произнес слово «Ассирия». Вот просто произнес это слово. И когда они пришли к своим, этот немецкий генерал потребовал у переводчика, давайте говорить своего главного мне. У меня есть очень важное для него сообщение. Когда пришел командир этот, когда ему начали задавать вопросы, он говорит, этот ассирийский герой достоин высшей вашей награды. Я требую, чтобы вы ему дали самую высшую вашу награду. Больше я вам ничего не скажу, можете меня застрелить. Вот такой вот был маленький пример. Да, это рассказал Пыткин моему папе, командир Сархошева Сергея Абрамовича. Папа мой удивленно говорит, Халу, почему ты мне об этом никогда не рассказывал? Ой, что я буду хвастаться, что ли, говорит. Он никогда об этом не говорит. Если бы не этот Питкин, мы бы этого никогда не узнали бы. Я думаю, все наши герои были такие скромные и не хвастались своими геройскими поступками. Да, в этом Черкашин пишет человеку 3 вокзалов про эту же скромность и героический поступок. Он пишет про Ладо Давыдова. Наверное, ассирийцы, живя один в Армении, один во Владикавказе, они оба были разведчики, и они же вот отличались вот этой скромностью. Вообще
насколько я помню, насколько видел и по сегодняшний день, все ветераны войны скромные, все стеснительные, нетребовательные к чему-то. Да, это не чиновники, это ветераны. Дорогие друзья, как вы видите, у нас на экране фотографии пролистались. Вот последние 3 фотографии сейчас мы видим на экране крупным планом. Это они буквально за 5 минут до того, как я отправила уже видео на обработку. Пришли мне эти фотографии, и я быстренько их тоже переслала и попросила Фредрика, чтобы он их потом показал после самого видео, потому что очень хотелось добавить и те, которые пришли в последний момент. Вот молодой человек, как видите, совсем молоденький мальчик, это из Урмии. Он погиб в Польше в конце войны, не вернулся домой. Вот сегодня мне прислали эту фотографию. И вот еще одна женщина, которая была охранником Во время войны защищала ГЭС, в стрелковом полку она, да, это стрелок, известный стрелок была во время войны, Марта Гевоева. Да, вот такие вот фотографии. Я надеюсь, что фотографии будут к нам поступать. Не думайте, что мы их не примем. Пожалуйста, кто нас видит и слышит, если есть фотографии ветеранов, присылайте. И мы создадим фотоальбом ветеранов Отечественной войны и опубликуем их на нашем сайте Гагиана Атурая, где вы всегда можете посмотреть и увидеть и найти информацию о своих ветеранах. И они останутся в истории, чтобы все могли увидеть, сколько у нас было ветеранов ассирийских. Вильям Владимирович, я не знаю, мы не можем долго затягивать с нашей программой. Есть ли что важное, да, что-то важное, что мы не успели сказать, но об этом нужно было сказать, прежде чем мы попрощаемся с нашими зрителями? Ну, во-первых, я хочу всех поздравить с Днем Победы. Каждый народ, большой или малый, внес свой вклад в победу над фашизмом. Я хотел Бога попросить, чтобы больше войны не было, потому что это страшно. Прочитывая вот боль каждого, которого находишь на одном листе, ты как будто участвуешь, его боли принимаешь на себя. Я хочу всех ассирийцев, где они не были, чтобы они помнили своих предков, как помнят. И спасибо хочу вашему каналу, Сайту. Сайту, да. Сайту, Спасибо. чтобы он всегда существовал, он нам приносит радость. Вот, я не могу вот каждый раз, чтобы видеть какие-то новости, что творится в ассирийском мире. Дай Бог, чтобы долго-долго продолжался ваш сайт. И если люди могут, должны помочь, потому что это жизнь, это начало новой истории для ассирийского народа. Спасибо вам, Жанна, что вы есть, Рубен. Спасибо, ты тоже, что есть. Обе вы, Жанна с материнской стороны, мне родня, а ты с отцовской стороны. Вот все мы родня сердцы и стараемся любить друг друга, уважать. Спасибо вам, что вы. Спасибо за вас. Спасибо. Спасибо, Вильям. Я надеюсь, что теперь эти фотографии украсят и вашу книгу, второе издание, и те материалы новые, которые вы нашли. И еще раз хочу поблагодарить всех тех, кто помог собрать эти фотографии. Все, кто не успел, просьба огромная, продолжаем поиск фотографий. Я понимаю, что не было технической возможности, ассирийцы бедно жили, не все могли иметь фотографии. Ассирийцы пережили очень много за последние несколько лет. Они
после распада СССР переехали из места проживания, из Закавказья, из Армении, Грузии, из Халлара, переехали в Украину, из Украины в Россию переехали, кто-то уехал. Основная масса, которая переехала в Крымск, у многих фотографии потерялись во время наводнения, многие потеряли. Фотографии были в одной семье, где было 5-6 детей, сыновей. Они выросли, женились, поехали по разным городам. Теперь их внуки ищут фотографии от деда, прадеда, которые даже не все знают. Папа умер, а мы не знаем, где фотография. Это его деда была, прадеда. Очень трудно находить. И то, слава Богу, спасибо вам большое. Я думаю, сегодня то, что делаете вы, Вильям, то, что сегодня нам отправили фотографии, с большой благодарностью к ним, это есть возможность это все сохранить и передать, потому что мы то поколение, которое вживую это все видели. И если мы сейчас это все не сделаем, не соберем и не передадим будущему поколению, это все пропадет. Мы то звено в преемственности поколений, когда стоим между предками и будущим нашим, будущим поколением, будущего нашего народа. Поэтому пока есть возможность, нужно делать эти вещи. Нужно записывать свои родословные. У меня огромная просьба ко всем. Записывайте своих бабушек, дедушек, записывайте свои родословные. Вы должны знать, кто чей родственник. Раньше жили вы в селах компактно, теперь разъехались. Дети с одной семьи живут в разных городах необъятной нашей великой страны. Теперь это уже СНГ. Кто-то живет на Украине, кто-то в Беларуси. У меня родственники по всему бывшему СССР живут. Наши дети, внуки уже некоторые не видели друг друга, поэтому мы должны это делать. Мы должны писать родословные, мы должны собирать архивные материалы, мы должны передавать друг другу. И каждый у себя, если напишет историю своего села, историю своей семьи, своего рода, это Ханлар, это в Грузии, это в Армении. В Армении 3-4 села, 4 маленькое. Все это надо делать. Еще раз огромное всем спасибо. Еще раз благодарен я сегодняшней эпохе, что такой прогресс технический, можем мы связаться с другом, общаться с друг другом, помогать друг другу. Сегодня передача была на русском языке, но учите свой язык, сохраняйте свою культуру, свои традиции, обычаи, воспитание. Это то, что у нас было, почитание взрослых. Это сегодня дает свои плоды. Спасибо огромное всем. Я также благодарна вам за то, что мы сегодня собрались и провели эту программу памяти наших дедушек и прадедушек, которые воевали в этой страшной войне. Вильям Владимирович, вам отдельное спасибо за книгу, над которой вы работаете. Я надеюсь, в ближайшее время мы ее увидим. Я понимаю, сейчас работа приостановлена из-за того, что мы все на карантине, но в ближайшее время мы с вами разговаривали, вы продолжите свою работу, и книга будет издана. Также я опять хочу поблагодарить всех тех, кто присылал нам свои фотографии. Большую помощь мне оказали многие. Это стоит того, согласитесь. Знаете, когда я опубликовала в соцсетях объявление, что нужны фотографии, позвонила одна женщина из Греции. Они жили в Боржоме, там уже смешанная семья, грузины, греки. Дедушка был ассириец, Лазарев фамилия у них. И брат дедушки, я так поняла, или сам дедушка погиб на войне. Мне прислали фотографию Лазарев Георгий. Она у нас прошла в нашем видео, эта фотография. И она так плакала: ой, как хорошо, что вы что там делаете, я не знаю, но вот возьмите нашу фотографию. Я ее очень плохо понимала, потому что она плакала. Огромное спасибо всем. Дорогие друзья, как было сказано, сегодняшняя наша программа на русском языке.
И специально для ассирийцев России, которые, к сожалению, великому, не знают своего родного Не языка. все. Да, не все. Основная наша программа выйдет в прямом эфире на ассирийском языке. Обе ссылки на оба видео на русском и на ассирийском будут одновременно выложены во всех соцсетях. В комментариях под программой на русском будет ссылка на ассирийском. В комментариях программы на ассирийском будет ссылка на русском. Чтобы каждый из вас, кто знает родной язык и хочет услышать на родном языке, мог спокойно увидеть эту программу. Кто не понимает, перейдут на русский язык. Спасибо всем большое. А сейчас мы прощаемся с вами. До новых встреч и до ближайшее время, когда мы увидим и прочтем вашу книгу. Спасибо большое. До свидания. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Вильям. До свидания. Спасибо вам тоже большое.